Друзья, всем большой привет! Я очень рада, что вы зашли на мой канал. Скоро начнутся холода, а соответственно грипп, простуда, бронхит. И сегодня я хочу поделиться с вами, на мой взгляд, самым лучшим, самым эффективным средством от кашля. Вылечивается даже самый сильный кашель. Этим способом уже пользуются все мои близкие, родные и друзья, и всем он помогает. Кому-то хватает 3-4 приемов, кому-то чуть больше, но что это средство очень эффективно, никто не отрицает. И все, что нам потребуется, это стакан молока, одно яйцо, лучше, конечно, домашнее, но если нет, то нет. Яйцо мы, конечно, моем и отделяем белок от желтка. Нам потребуется только желток. В желток добавляем 1/4 чайной ложки соды, 1 чайную ложку меда. Все это хорошенько перемешиваем. Нагреваем молоко. Можно нагреть на плите, можно в микроволновой печи. Главное, чтобы молоко не было очень горячее. Ну, может, градусов 40, чуть побольше, но главное не кипяток. Я нагреваю в микроволновой печи, мне хватает 2 минут. Далее в молоко мы добавляем 1 чайную ложку сливочного масла. Перемешиваем и добавляем нашу желтковую смесь. Вот и все. Наше чудо-средство от кашля готово. Выпиваем молоко на ночь. На следующий день нам нужно выпить где-то 2 раза. Но если нет такой возможности, то обязательно принимаем на ночь в течение 5 дней. И уверяю вас, самый сильный кашель пройдет. Ну что, друзья мои, вот на этом мое видео подошло к концу. Желаю вам крепкого здоровья и не болеть. Если вам видео было полезно, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал. И до новых встреч. Не болейте.